Так, смотрим, как разводить правильно костер. Точнее, смотрим, Сова, прокомментируй нам, что ты делаешь. смотрим, как неправильно разводить костер. Как неправильно? Ну не знаю. У меня есть своя растопчика. Что ты трешь сейчас? Сейчас вот я магний тру. Или из чего там он сделал. Вот этот вот Ты хочешь стержень. этот материал там в кучку набрать, чтобы потом он загорелся быстро? Да, он загорится. Так он вспыхнет быстро и все. Ну да, нам это надо. А дальше? Что дальше? А дальше костер. Дальше костер. Видишь? Ух ты. О, мат. Красава, красава. Баженов отдыхает. Так, по-моему, все выживальщики говорят. Баженов отдыхает. Вы хитрый, у него бумага пропитана парафином. Но у меня растопка заготовлена. А, Но